Всем привет! Раз я уже оказался под машиной, попробую немножко из своего личного опыта рассказать, что тут может стучать в подвеске, на что можно обращать внимание, если не удается сразу же диагностировать проблему. Значит, я сейчас нахожусь под передней частью автомобиля, передняя подвеска Renault Megane 2. Значит, вот это такой подрамник будет. Вот он получается, подрамник. Значит, что тут может быть, но у меня еще родные. Вот здесь, значит, вот здесь, вот в этих местах находятся сайлентблоки подрамника. Они разбиваются, может вибрации на кузов передаваться, а также и стуки. Но у меня они родные, они в хорошем состоянии, пробег их 190 как минимум тысяч километров. Значит, второе место злополучная, скажем так, втулка рулевой рейки. Значит, вот она, рулевая рейка, мы ее прекрасно видим. Вот сам пошел рулевой механизм. С обратной стороны, тяжело туда подлезть, но тем не менее, имея специальные гибкие ключи, можно ее подтянуть. Что я себе делал, но было зря, отпускал назад, потому что руль был тугой. Значит, что тут может стучать? Самое часто здесь стучит втулочка. Она находится под вот этим впыльником. Вот там у нас зад автомобиля, значит, это со стороны пассажира. Снимается пыльник. Сейчас проверим, затянутый. И выкручивается рулевая тяга. В общем, выковыривается там втулочка. Все это делается на донкрате. Автомобиль стоит. Значит, что еще может скрипеть тут? Значит, тут есть у нас, это тоже болезнь, будем считать. Я их не менял, у меня родные они стоят. Еще проблем как бы серьезных не вот с этим. В общем, этот стабилизатор, вот. Там есть втулочки у нас, на которых он крепится посередине. Ну, не могу я сейчас их, я вот их щупаю, вот они тут находятся. Может, там будет видно, вот они. О, видно, вот они и у нас скрипят. Заодно я посмотрю, в каком состоянии у меня они, потому что их не видно. Вот они, втулочки. И, соответственно, там должна быть и вторая. Вот она, втулочка вторая. Они у нас скрипят, разбиваются и может тоже, в принципе, вибрации, стуки на ямах передавать на автомобиль, если уже в очень плачевном состоянии находятся. Смотрим дальше. Что у нас еще стучит дальше? На мелких неровностях, значит, когда едешь... Ой, фонарик полетел в погреб. На мелких неровностях, в общем, когда едешь, раздаются короткие стучки, частые. Значит, это у нас тяжки стабилизатора так стучат. Вот они стоят длинные, вот они. Сейчас по диагонали экрана идут тяги стабилизатора. Вот она. Вот в этих местах, вот. Где сама попробую показать вам. Вот тут вот оно разбивается. Значит, у меня родные стоят. Еще пробег им 190. Когда у меня стучало, я ставил не оригинальную, прошли они 2-3 месяца, несколько тысяч. Вон сверху точно такой же. И застучали, поставил родные, все окей. Значит, также жалуются люди на рулевые тяги, рулевые наконечники. Рулевая тяга там под пыльником. Получается, но я сейчас, наверное, ее не покажу. Вот пыльник пошел к рулевой тяге. Я ее менял. Не знаю, стучало, разбитое, не разбитое, но меня сказали поменять, так как мы не знали, что стучит, когда приобрел автомобиль. В общем, поменяли, сейчас ничего мне не стучит. Так, значит, продолжаем. Шаровая, вот она находится, она вот такого типа тут интересного. Я их отдельно никогда не менял, я поменял просто рычаги в сборе. Все вместе и все. Как только у меня разбился вот этот вот сайлентблок, получается, вот тут вот он находится. Его отсюда не видно с под ямы. В общем, вот где этот болт. Вот тут сайлентблок. Разбился на правом рычаге. Я все в сборе поменял просто и все. Значит, опять же стуки могут люфты быть из-за рулевых наконечников, шаровых и так далее. Но самое такое. Напоследок я оставил, что здесь может стучать в подвеске. Megane, над которым я бился, и скорее всего не надо было ничего менять. Ни рулевую тягу, ни рулевую втулку, ни тяжки стабилизатора. Это у нас снизу получается при проезде лежачих полицейских. Вот видите подрамник. Вот он идет, передняя, задняя часть. Когда проезжаешь, стучит.
Значит, что надо сделать? При малейшем прижатии бампера, либо со временем, либо где-то на сервисе меняли подрамник, откручивали, там коробку снимали, неважно, по какой причине зазор уменьшается, тут он приблизительно, практически у меня вот отвертка заходит сантиметр как минимум, с этой стороны точно так же абсолютно сантиметр. Как только здесь зазор меньше, в половину, друг об друга создаются стуки, и никто не может догадаться, что это стучит. Лечится проблема очень легко. Абсолютно. Зазор просто надо увеличить с помощью, как я делал. Сейчас я попробую вспомнить, что я тут крутил. Надо вот этот болт, вот этот болт. Вот идет радиатор. Планочка, на которой стоит радиатор, телевизор так называемый. Вот она заканчивается. Вот тут болт. Я его ослаблял, полностью ослаблял. Вставлял сюда монтировку, либо большую отвертку и просто отодвигал эту часть подрамника таким вот образом туда. Соответственно, с этой стороны точно такой же болт. Точно так же тут делаем, раздвигаем подрамник, затягиваем, все. Зазор есть, ничего не стучит. 2 года тишина в салоне. Ну, не 2 года, рычаги я менял, у меня вот этот вот цилиндрок был разбитый немножечко. Купил сборе с шаровыми, со всеми делами. Что еще есть неприятное такое в подвеске? Когда идет, получается, мелкая неровная дорога с мелкими выбоинами или крупными щебнем, но больше оно влияет, когда именно мелких много неровностей. Идет гул по машине, гул и шум такой от дороги. Это виноваты опорные подушки. Я сейчас покажу, достану старую, покажу, в чем проблема. Достал я старую подушечку, значит, смотрите, в чем проблема и устройство этой подушки. Значит, когда она отрывается, я тут что пытался подкладывать резину, вот, там есть, может быть видно, вот, в общем, она болтается, отрывается, есть трещина. Значит, вот эта часть, вот эта часть, вот эта вот часть начинает просто садиться, упирается в резинки эти до ограничителя. Либо это в процессе езды, либо это. Она просто проседает. Подушка, во-первых, она болтается вниз, сам дребезг идет. Во-вторых, она проседает и упирается просто, металл упирается просто-напросто в отбойник, в резину. Вот эта вот шляпочка, так называемая, куда стойка вставляется. И из-за этого жесткая очень идет передача на кузов всех вибраций. Когда я заменил новые подушки, вибрации прошли, и все тихо стало, не слышно ни мелкой дрожи, ничего на дороге.